нравятся все! Кажутся мне такими милыми! Мне будет скучно без них! Папа, барон обещал, что сделает для меня круг, по которому я смогу скакать сколько хочу. Он не врет? Круг? Нет, это он не врет. Кстати, дитя мое, про баронов говорят, не лжет. Все равно, папа. Хорошо быть богатым. Все можно сделать. Все. О, сегодня решается наша судьба. Молись, Консуэлла. Барон висит на ниточке. Да? На тончайшей шелковой ниточке. Мне кажется, что сегодня он сделает предложение. Он такой паук. Да, ужасный паук. Папа, а руку еще нельзя давать целовать? Ну, ни в коем случае. Альфред никогда не целует. Твой Альфред мальчишка и не смеет, но с этими мужчинами нужно быть осторожнее. Сегодня он поцелует тебе пальчик, завтра около кисти, а послезавтра ты будешь сидеть у него на коленях. Не смей. Я не хочу слушать эти гадости. Я барону такую дам обнюху хуже, чем тот, но столько сунуть. Но все мужчины таковы, дитя. Неправда. Альфред не такой. Тот. А ты любишь меня? Люблю, царица. Я твой придворный шут. А когда я уйду, ты возьмешь себе другую царицу? Я последую за тобой, несравненная. Я буду нести твой белый шлейф и утирать им слез. Чурбан. Ах, тот. Как жаль, что прошли те времена, когда при дворе Манчини являлись десятки пестрых шутов. И они давали им золото и пинки. А теперь Манчини должен идти в грязный цирк для того, чтобы увидеть порядочного шута. Да и то, чей он, мой? Нет, всякого, кто заплатит франк. Скоро от этой демократии невозможно будет дышать. Какая беспримерная наглость. Когда я разбогатею тот, я возьму тебя к себе, это решено. Возьми его, папа. И когда граф, утомленный моей болтовней, даст мне пинка своей сиятельной ногою, я лягу у ножек моей царицы и буду... Ждать того же? Сеньоре, ми комплименти! Ну, тот, ложись у моих ног и расскажи мне что-нибудь веселенькое. Знаешь, когда у тебя нарисован смех, ты очень-очень красивый. Но ты и так очень милый. Ну, тот, ну отчего же ты не ложишься? Свела, ты выходишь за барона? Кажется. А ты помнишь мое предсказание, что если ты выйдешь за барона, то... Но ведь ты шутил тогда. Как знать, царица. Иногда человек шутит, а выходит правда. Звезды напрасно говорить не станут. Не выходи за барона, Консуэлла! А что такое смерть? Не знаю, царица. Никто не знает. Только любовь. Ты уйдешь отсюда, и музыка будет играть без тебя. И без тебя будет скакать сумасшедший безумный. И без тебя тени и боли будут веселить публику. Тень, тень, боль, боль. Надо, Дот, мне и так грустно. Еле-еле, боли-боли. Ты плакала, Консуэлочка? Да, немножко. Сегодня утром, когда не было завтрака, мне вдруг стало так скучно, так противно, что мне захотелось, чтобы пришел Бог и накормил меня. Как только я подумала, честное слово, правда услыхала, Консуэлла, кто-то зовет. Пожалуйста, не смейся. Разве я смеюсь? Честное слово, правда. Он только позвал и скрылся. Ищи его. А мне так больно стало. И вот до сих пор болит. Зуэлла, царица моя, не езди сегодня к барону. Какой, однако, ты дерзкий тот. Я не хочу. Что такое ты? Не хочешь. Я не хочу, чтобы ты выходила за барон. Я не позволю. Я очень прошу. Заговор
меня. Обжегся, голубчик, не на ту напал. Вот мой шлейф, неси его, это твое дело. Я понесу твой шлейф, царец. Прости меня. Шут на коленях просит прости и пожалеть. Он был дерзок и заносчив, он так весело играл, что заигрался и потерял свой крохотный разум. Последнее сбережение рассудка, прости. Ты прощен, а за барона тебе позволит? А за барона все-таки мне позволит. Думаю, что значит для царицы позволение ее влюбленного шута. Ты прощен, тот. С завтрашнего дня ты можешь снова лежать у моих ног, как только я свистну. Ты за мной, Альфред? Да. Ты еще будешь работать с Консуэлом? Да, сколько хочешь. Идем. Мы с тобой еще не видались, Тот. Здравствуй. Здравствуй, Безамон. Останься на одну минуту, сядь. Мне некогда заниматься пустяками. Или стой, как хочешь. Ты любишь ее? Я никому не позволю вмешиваться в мои дела. Послушай, мне трудно произнести эти слова, но она любит тебя. Спаси ее от паука. Умчи, укради, сделай что хочешь. Наконец, убей ее и забери на небо или к черту, только не отдавай этому человеку. Он осквернитель любви. Если ты робок, если тебе страшно поднять на нее руку, убей барона, убей. А кто убьет следующих? Она любит тебя. Ведь ты божок, бог, юнош. Чего ты не хочешь поверить мне? Или тебя смущает улица, откуда я пришел? Так посмотри же на меня. Взгляни мне в глаза, разве такие лгут? Лицо мое безобразно. Я корчу гримасы и рожи. Меня окружает смех. Но не видишь ли ты за этим Бога, как и ты? Что ты? Мальчишка! Ты сейчас совсем как тогда, помнишь? Тот, на арене, ты великий человек, и за тобой прислали из Академии. Бац! Тот, кто получает пощечину. Да, да, ведь похоже, Безамон, очень. Чтобы я про Консуэла больше не слыхал, и что я бог не смею. Мне это противно. Слышишь, противно!